Всем добрый день! Если вы, как и я, любите создавать сумочки из бусин, этот мастер-класс для вас. Сегодня я покажу, как сплести новую модель сумки с ромбовидной ручкой и съемным декором. Она получается удобная, вместительная, сверкающая днем и сияющая ночью. Ее универсальная модель подойдет под любой образ, и это я докажу в конце видео. Поставьте лайк, если вам понравился мой дизайн сумочки. И приятного просмотра! Что нам понадобится для плетения сумки? Бусины, у меня сантиметровые, 500 грамм. Леска толщиной 0,6 мм. И я взяла дополнительные стеклянные бусины 8 мм шириной и 6 высотой, для того, чтобы уменьшить толщину ручки. Этого набора достаточно для плетения сумки размером 22 на 21 на 6,5. Начинаем с плетения основной детали сумки. Первый ряд мы плетем без узелкового соединения, просто продеваем оба конца лески в бусину с разных сторон. В дальнейшем через первый ряд мы будем пропускать дополнительную леску, так что лишние узлы нам не нужны. На левый конец лески набираем 4 бусины и в крайнюю бусину заводим второй конец лески. Выравниваем леску, затягиваем. Теперь на левый конец лески набираем 3 бусины. И в крайнюю заводим правый конец лески. Первый ромб, второй. Теперь на верхнюю леску надеваем 3 бусины. Нижнюю заводим в крайнюю бусину. Теперь спускаемся вниз. На правую леску надеваем 3 бусины. Левую леску заводим в последнюю бусину. И снова на верхнюю леску 3 бусины, а нижнюю заводим в последнюю. Продолжаем самостоятельно, пока слева не увидим 14 диагональных бусин. Еще раз покажу, как проходить схему. Мы набираем 4 бусины, соединение снизу. Затем на правую леску набираем 3 бусины, соединяем. На верхнюю леску 3 бусины, соединяем. На правую нить 3 бусины, соединяем. На верхнюю соединяем. Правую, верхнюю, правую и так далее. Пока ряд выглядит неустойчивым, но после добавления второго ряда все выровняется. Не обращайте внимания на пробелы между бусинами, позже мы дополнительно закрепим их. Итак, мы закончили первый ряд правой части сумки. Переходим к левой. Плетется она аналогично, только вверх. На нижнюю леску набираем 3 бусины, закрепляем и делаем подъем наверх. На правую леску надеваем 3 бусины. Теперь в бок, для этого на нижнюю леску надеваем 3 бусины. И так далее, пока не получим диагональ из 12 бусин. Закончили первый ряд. У нас получилась галочка. По внутренней части 12 бусин, плюс 1 центральная и 12 бусин на левой. Переходим к плетению второго ряда. Сначала нам нужно увеличить ширину основы. Добавляем слева еще один столбик. Для этого на верхнюю леску набираем 3 бусины. Здесь мы уже можем плести с узелковым закреплением. Как это делаю я? Нанизываю бусины на леску и завожу ее конец под вторую леску основания плетения. Продеваю кончик обратно в крайнюю бусину, получаю петлю и затягиваю узел в бусину. Но вы можете делать как вам привычно. Главное, весь второй ряд делаем с узелковым закреплением. Теперь видим 2 столбика. Продолжаем плетение второго ряда. Правый конец лески продеваем в бусину сверху вниз. На левый набираем 2 бусины, закрепляем, затягиваем. На левую леску надеваем 3 бусины, затягиваем. Верхнюю леску продеваем через 2 бусины первого ряда, образуя ромб. Добавляем 1 бусину и в нее закрепляем, затягиваем. Далее продолжаем вниз. 3 бусины на левую леску, закрепляем. И продолжаем в том же духе. Пропускаем леску через 2 бусины первого ряда и добавляем новую бусину. Затем на левую 3 бусины и так далее.
Продолжаем самостоятельно до низа левой половины. Закончили первую половину второго ряда. Здесь у нас получилось 12 бусин. Теперь мы видим, что левая сторона стала плотнее и держит форму, в отличие от правой. Далее мы делаем 3 ромба по прямой. Верхнюю леску продеваем через одну бусину первого ряда, на нижнюю надеваем 2 бусины. Делаем узел и затяжку. И так еще 2 раза. Теперь поднимаемся наверх. На нижнюю леску надеваем 3 бусины, фиксируем узлом. Верхнюю леску продеваем в 2 бусины первого ряда. Фиксируем с узлом в дополнительной бусине. Далее снова 3 на нижнюю леску, затем продеваем в 2 и закрепляем дополнительные бусины. Продолжаем самостоятельно. Итак, когда мы подошли к концу правой части сумки, мы видим, что бусина, из которой выходит леска, 3 сверху. А нам нужно увеличить ширину полотна и добавить 1 столбик. Чтобы это сделать, нижнюю леску отодвигаем, пока она нам не нужна. На верхнюю леску мы набираем 3 бусины и протягиваем ее через первую правую бусину снизу вверх. Теперь на нее же набираем 2 бусины и протягиваем леску через 3 по диагонали бусины справа налево. Вот у нас добавился ряд. Теперь заводим леску сверху вниз в эту бусину и выводим леску через эту бусину слева направо. Снова на эту же леску надеваем 2 бусины и делаем узел с помощью второго конца лески. Второй ряд готов. Переходим к 3-му ряду. Плетется он аналогично второму. Весь ряд делаем с узелковым закреплением. Левую леску заводим в соседнюю бусину и на правую нить добавляем 2 бусины. Затягиваем. Далее на правую леску добавляем 3 бусины. Фиксируем. Левую леску продеваем через 2 бусины второго ряда. Добавляем бусину, закрепляем. Снова на правую леску 3 бусины. И в этой технике продолжаем самостоятельно до конца правой половины. Выровняли нижний ряд. Слева видим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бусин. Теперь добавляем 3 бусины и плетем параллельно дну до перехода на левую часть. Сравняли нижний ряд. Сверяемся, справа 10 бусин. Снизу 1, 2, 3, 4, 5. Переходим на плетение левой части. Снова пропускаем леску через бусину второго ряда.
На нижнюю набираем 2 бусины, затягиваем узел. Теперь на нижнюю леску надеваем 3 бусины и закрепляем. Пропускаем леску в 2 бусины второго ряда, добавляем бусину, фиксируем леску в ней. Снова на нижнюю 3 бусины, закрепляем. Проходим через бусины второго ряда, добавляем 1 и так далее. Плетем самостоятельно. Когда мы подходим к завершению третьего ряда левой половины, нам снова нужно развернуть плетение. Нижнюю нить убираем, используем только верхнюю. Набираем 2 бусины и продеваем конец в эту бусину второго ряда слева направо. Теперь возвращаем леску. Заводим вниз и справа налево. И вот мы видим, как наша верхняя и нижняя нить снова встретились. Надеваем 2 бусины на левую нить и делаем узел с правой. Закончили ряд. Четвертый ряд. Пропускаем правую леску через бусину третьего ряда, а на левую набираем 2 бусины. Затягиваем. На левую нить добавляем 3 бусины и закрепляем. Правый конец проводим через 2 бусины третьего ряда, добавляем еще 1 бусину и фиксируем. Далее самостоятельно, пока не сравняем с нижним рядом сумки. Для перехода на правую часть проплетаем ряд по низу, как обычно, пока не получим 8 выступающих бусин в нижнем ряду. Переходим на правую часть. На нижнюю нить добавляем 3 бусины, фиксируем. Верхний конец продеваем через 2 бусины третьего ряда, добавляем еще 1, фиксируем, продолжаем самостоятельно. Подходя к концу ряда, вам снова нужно развернуть плетение. Убираем нижнюю леску и на верхнюю набираем 2 бусины. Разворачиваем леску по кругу. Далее продолжаем плетение. Добавляем 2 бусины на правую нить, закрепляем с помощью второй части лески. Закончили четвертый ряд. Переходим к пятому ряду. Здесь у нас получилось 8 бусин. На правую нить надеваем 2 бусины, а левую продеваем сверху вниз в соседнюю бусину. Фиксируем. Теперь на правую леску добавляем 3 бусины и делаем узел. Левую нить пропускаем через 2 соседние бусины и соединяем. Теперь мы можем полностью выровнять правую сторону. На левую нить набираем 2 бусины и возвращаем леску через 3 бусины, образуя ромб и разворачивая нить. Теперь на эту же леску добавляем 2 бусины и соединяем со второй. Фиксируем. Правую леску проводим через соседнюю бусину и надеваем 2 бусины. Фиксируем. И вот мы завершили правую половину и набрали нужную высоту сумки. 10 бусин. Теперь плетем ряд для перехода на левую сторону. Он уже будет частью дна нашей сумки. До левой части плетем самостоятельно. Я проплела первый ряд дна 12 крестиков. Теперь закроем левую часть. На нижнюю нить набираем 3 бусины и закрепляем. Теперь правую леску продеваем через 2 бусины четвертого ряда. Берем еще 1 бусину и фиксируем в ней. Снова 3 бусины на нижнюю леску, закрепляем. Продеваем правую нить через 2 бусины верхнего ряда, добавляем бусину, фиксируем. Далее нам снова нужно сделать разворот. Нижнюю нить убираем, а на верхнюю добавляем 2 бусины и разворачиваем по кругу через эти 3 бусины. На эту же нить надеваем 2 бусины и фиксируем. Продеваем в нижнюю, а на левую еще 2 бусины. Теперь на правую леску надеваем 2 бусины и разворачиваем нить через 3 бусины. На левую нить добавляем 2 бусины, затягиваем, и вот левая часть закрыта. С вами получилась одна половинка, нижний ряд которой относится к дну. Теперь вам нужно самостоятельно сплести вторую часть. У меня вторая часть уже готова. Плетется она аналогично, но я добавила дополнительный один ряд по низу для дна.
дальнейшем мы будем соединять детали при помощи дополнительных бусин, и ширина дна получится 4 крайних бусин. По передней и задней части 10 крайних бусин и 4 на дно. Соединение мы сделаем позже, а пока переходим к плетению ручек. Для себя я беру 1,40 м лески, плетем первую половину ручки. На левую леску набираем 4 бусины и правую леску продеваем в крайнюю бусину, без узла. И далее плетем классическим методом. 2, 1, узел. Итак, 6 крестиков. На 7-м будем делать поворот. На правую надеваю 3 бусины и закрепляю с узлом. Теперь снова то же самое. Плету 6 крестиков и разворачиваюсь. В итоге у нас должен получиться квадрат. Плетем самостоятельно. На последней стороне, когда мы набрали уже 4 крестика, 5-й крестик мы делаем уже без узелкового соединения. На правую леску набираем 1 бусину, пропускаем еще через бусину первого ряда и снова надеваем на нее 1 бусину. Закрепляем на узел в этой бусине. В будущем это поможет нам соединить ручки. Теперь нам нужно сплести еще 3 таких. Плетем самостоятельно. Приступаем к соединению одной части ручки и основы сумки. Берем леску, у меня где-то 90 сантиметров, и продеваем через центральную бусину. Выравниваем пополам. Берем бусину поменьше и надеваем на леску, сложенную вместе. Она нужна, чтобы закрыть небольшую пустоту между ручкой и основой. Здесь у нас получилось 12 бусин в диагональном ряду, на ручке 7. Приступаем к соединению, смотрим внимательно. В 7-ю бусину правой стороны заводим леску. Теперь нам нужно завести леску под перемычку. Перемычка – это леска между 2 бусинами. Важно, чтобы леска плотно прилегала к перемычке, не застревая между бусин. Слишком плотно прижимать ручку к сумке тоже не нужно. Пусть здесь будет небольшой зазор. И далее выводим леску в 6-ю бусину ручки, слева направо. Вторую часть лески можно пока спрятать. Далее проведем леску по ромбу основы сумки. Заведем нить в 3-ю бусину основы сверху вниз. Затем слева направо, снизу вверх и справа налево. Заводим нить в 5-ю бусину ручки. Далее мы снова видим перемычку, скрепляющую бусину, и заводим под нее нить. Вот так. Проводим нить через 4-ю бусину и сразу через 3-ю. Снова заводим под перемычку и выводим во 2-ю. Проводим нить по ромбу основы и продеваем в 1-ю бусину ручки. Добавляем бусину, продеваем леску сверху вниз и хорошенько закрепляем. 2-ю половину плетете самостоятельно. Переходим к оформлению ручки. Для того, чтобы толщина ручки не была слишком большая, по бокам я буду использовать серебристые рондели 8 мм в ширину и 6 в высоту. Вы можете использовать любые бусины высотой 6 мм или плести из основных, если вы плетете из 8 мм бусин. Смотрю на свою ручку и ввожу нить вниз самого первого столбика, который мы набрали. Этот же столбик нахожу на нижней части ручки и сопоставляю. Надеваю на левую леску бусину и провожу нить в тот же столбик нижней ручки. Добавляю еще 1 бусину и закрепляю, выравнивая длину лески. Вот что у меня получилось. Нижнюю нить завожу в следующую нижнюю бусину, верхнюю в верхнюю. Надеваю рондель и закрепляю.
Леску проводим в следующие бусины. Будьте внимательны и не перепутайте с бусинами основы сумки. И так продолжаем плетение по всему внешнему контуру ручки. Подходим к завершению внешнего ряда. Добавляем последнюю бусину и заводим леску в 2 черные бусины. Оба конца лески продеваем через первый рондель и теперь переходим на внутреннюю сторону. Проводим верхнюю леску через вот эту левую бусину первого ромба. То же самое делаем снизу. Набираем рондель, фиксируем и видим, что он зашел в пазанок. Внутреннюю часть плетем тем же способом, самостоятельно. Закончили плетение. Ручка получилась плотная и не слишком широкая, с учетом, что их будет 2. Вторую сторону сплетаем самостоятельно. Теперь переходим к соединению 2 половинок сумки. Дно у нас готово. Дополнительно нужно сплести 2 боковины. 2 крестика снизу, 9 крестиков по сторонам. Вот в эти бусины я делаю узелковые закрепки. Но сначала соединим дно сумки. Будем соединять при помощи дополнительных бусин. Добавляем верхнюю бусину и пропускаем леску через боковые бусины основы. Снова добавляем бусину, делаем узелковое закрепление. Принцип классический, так что продолжаем самостоятельно. Что ж, собрали дно. Теперь тем же методом присоединяем боковины. Добавляю бусин со всех 3 сторон. Вы можете плести боковые части привычным для вас способом. Я выбрала этот, так как его удобнее показать. Плетем самостоятельно обе боковины. И вот что у нас получилось. Теперь займемся декором. Здесь вы все можете делать по-своему. Полет вашей фантазии не ограничен. Я покажу, как делала я, с учетом своих условий и на свой вкус. Что нам понадобится? Обычная цепочка с шириной звена 6 мм. Длину цепочки подбираем под сумку. Стразовая цепь 3 мм. Шариковая цепь 2 мм. Карабины 5-6 мм. Концевики для шариковой цепи с застежкой сбоку. Размер подбираем под цепь. Сантиметр или линейка, кусачки и плоскогубцы. У меня это просто ненужные ножницы. Начнем с цепи. На одну сторону я надеваю карабин, беру сумку и замеряю длину цепи с учетом еще одного карабина. Карабин цепляю за леску под угловым ронделем. Надеваю второй карабин и еще раз примеряю. В цепи у меня получилось 39 колец. Значит, нам нужно 39 отрезков цепочек. Нарезаю стразовую цепь по 10,5 см и также нарезаю шариковую цепь, но делаю ее длиннее, оставляя сверху дополнительный шарик под концевик.
меня получилось 17 отрезков стразовой цепи и 22 шариковой. Как надеть концевик на шариковую цепь? Помещаем верхний шарик в концевик и зажимаем. Дополнительно крепить не требуется. Цепь никуда не убежит. Так как мне понравилась идея сочетать стразовую цепь с шариковой, появилась необходимость сделать для них одинаковые крепления, чтобы они смотрелись гармонично. Поэтому для стразовой цепи я использую тот же концевик. Один из шариков я разрезаю пополам. Это нелегко, но вполне возможно. С каждой половинкой оставляю один цельный шарик. Камень в стразовой цепи держится за счет 4 усиков. Их нужно аккуратно отжать, и камешек легко выпадет. Под камень вставляю заготовленную деталь половинкой внутрь цепи и провожу по пазанку до самого низа. Теперь можно вернуть камень на место и крепко зажать усиками. Камень отлично встал на свое место. И теперь можно надеть концевик. Повторяем со всеми цепочками. Теперь нужно нанизать концевики на каждое звено цепи. Так же, как мы надевали карабин. Делаем самостоятельно. Выберите для себя порядок и следите, чтобы цепь не перекручивалась, а звенья были хорошо зажаты. А сейчас я покажу, как сумка прекрасно сочетается с повседневными и вечерними образами. Ваши вопросы в комментарии, а я с удовольствием отвечу. Пока-пока!